Здравствуйте! Сегодня я вам хочу рассказать по поводу этой розовой салфетки. Вязала по той же схеме, что и предыдущую зеленую. Но зеленую я вязала спицами 1,5 мм, а эту меня попросили и выбрали цвет, и попросили связать спицами 2 миллиметра. Я начинала. И затем перешла на круговые. Тоже 2 миллиметра. Вязала из той же пряжи Дэнди в 50 граммах 330 метров. Производство фабрики Комтекс. Значит, предыдущая зеленая салфетка у меня была размером от угла до угла 66 сантиметров. И весила 90 грамм. Эта салфетка от угла до угла 81 сантиметр. И весит 104 грамма. Одна подписчица сказала, что ей трудно даются углы в скатертях, в салфетках. Мне кажется, что вся проблема в том, что она ее гладит утюгом, отглаживает. Я считаю, что салфетки и скатерти утюгом обрабатывать не стоит. Лучше купить либо пеноплекс, причем толщиной 5 сантиметров. Я уже говорила об этом несколько раз. Почему я рекомендую пеноплекс? Это строительный материал, утеплитель. Вот. 5-сантиметровый чем хорош? Что когда вы будете растягивать изделие, булавки на обратной стороне не будут выглядывать. Если возьмете 2,5 сантиметра, то видите, на обратной стороне булавки. Даже короткие, если взять, они все равно выглядывают. Значит, если вы покупаете 2,5 сантиметра пеноплекс, то придется булавки обрезать. И пеноплекс желательно разграфить. Для чего? Чтобы у вас было одинаковое натяжение. Здесь можно все рассчитать. Вот у меня разграфлен пеноплекс на квадратике по 1 сантиметру. Ну, конечно, время много уходит, но что делать? И тогда закрепляете центр и постепенно начинаете растягивать. Растянули одну сторону, булавку поставили одну. Точно на таком же расстоянии противоположную сторону. И так постепенно вы выравниваете там салфетку, скатерть, что у вас будет связано. Поскольку пеноплекс не очень широкий, то иногда приходится брать 2 листа, соединять, скреплять. Можно воспользоваться рамками для блокировки шалей. Они продаются в интернете частными лицами. Я смотрела на Озоне, на Вайлдберрис, их там нет. Значит, только либо участников покупать, либо просить кого-то сделать. Ну, конструкция несложная. Мы до этого покупали маты-пазлы, и на них тоже наносили клетки, расчерчивали и чертили круги. И вот на них очень удобно, на этих матах, тоже делать растяжку.
Минус тонких матов в том, что иголка проходит насквозь, булавка. Вот, видите? Даже если на нее, на эту булавку поставить бусину, вот уже крупная бусина, и то вот здесь проходит насквозь. Вот если две бусины мелких таких вот, то здесь уже нормально. Ну, это мучиться, нанизывать бусины, это если еще у кого они есть. Поэтому рекомендую вот такой 5-сантиметровый пеноплекс. Значит, пеноплекс продается, вот на Озоне есть. Причем продается не обязательно упаковками. Можно покупать отдельно листами, сколько кому понадобится. 1, там 2 или 4. Ну, я говорю, это самый выигрышный вариант. Итак, мой вывод, что салфетки, скатерти утюгом отглаживать не стоит. И повторюсь, я в прошлом видео говорила, если вы кому-то подарили или у себя оставили, попользовались, и вам нужно ее постирать и придать ту же форму, значит, вы ее отдельно не стирайте. Опять же возьмите тот материал, на котором вы изначально растягивали ее, разложите, закрепите, сверху нанесите моющее средство, лучше всего, конечно, шампунь. Вот. Затем сполосните водой и после этого крахмальте. Есть, значит, крахмал в баллончиках, распылитель, либо заварить обычный. Ну, здесь она, салфетка, плохо видна, потому что на светлом фоне. Сейчас ее сфотографирую. Ну вот, в принципе, и все, что я вам хотела рассказать. Всего вам доброго. Спасибо за внимание.